купцов Блинова и Бугрова. Купцы-старобрядцы без поповского согласия, и они, кстати говоря, родственники, да. Сестра Блинова вышла замуж за сына Бугрова, то есть у них вот такая вот еще семейные крепкие были узы. Итальянского палаца, после возвращения из Италии он решил такой дом построить. А справа двухэтажный особняк купца Чеснокова, являющийся объектом культурного наследия регионального значения. Забором вот таким кованым, красивым. И купчиха построила большой балкон, вот справа, посмотрите, на втором этаже, где, наверное, чай пила на зависть своим соседям. И даже церковь этой части города, не отличающаяся какими-то вот архитектурными особенностями, вот справа Вознесенская, построенная по проекту архитектора Тона, обладала самой высокой колокольней. И даже глава города наш, Дмитрий Васильевич Сироткин, один из самых богатых людей нашего города, жил на этой улице Ильинского. Сейчас справа, в глубине парка, мы увидим его особняк, построенный в стиле модерн, освещен, посмотрите, сейчас с такой иллюминацией красивой. Это деревянный корпус, напоминающий английскую загородную усадьбу. Но он специально немножко спрятал свой домик, чтобы его не было видно, так сказать, посторонних. Нам немножко дает представление о ландшафте местности.